У нас сегодня уже был дождь. Наверное, раза 3, да, срывался. И сейчас опять затягивает небо. Ну, красиво, конечно, знаете. Сейчас такая погода в Мелитополе идеальная. Когда не сильно жарко и уже не холодно. Прям, ну, красота у нас в Мелитополе сейчас. Зеленые деревья, такие еще солнцем не сожженные. Весна красивая в нашем регионе, очень красивая. В этом году она красивая весна.